С фиксой на руке в этой большой палате спит маленький Артем. Несколько дней он ничего не ел. У него диарея и повышенная температура тела. И даже плач ребенка, доносящийся с коридора, не может его разбудить. Мальчик обессилел из-за обезвоживания организма, но теперь уже состояние Артема стабильно. Мы приехали из Санкт-Петербурга отдохнуть со старшей дочерью 4 года. Но вот, слава богу, она здорова. Вот, а с малышом мы попали на 6-й день в больницу с кишечной инфекцией. Попали сюда вчера, приехали. Нас сразу госпитализировали из-за обезвоживания. В Сухумской городской инфекционной больнице приходится работать круглосуточно и ежедневно. Количество людей, обращающихся за помощью в это медицинское учреждение, как обычно, летом увеличивается в разы. 60-80 человек в сутки, из которых 90% дети. Детское отделение заполнено полностью, во взрослом частично, но в основном, конечно, нагрузка идет только на детское отделение. Но за сутки поступает около 80-90 человек. Это только за сутки, не говоря уже о днях наших рабочих. И поступают с жалобами, естественно, это рвота, жидкий стул, высокая температура. Вода, продукты и грязные руки – это главные пути заражения кишечными инфекциями. Они вызываются разными возбудителями, но имеют общие симптомы – диарея, рвота, интоксикация, повышенная температура. Причин, конечно, может быть много. Во-первых, мы собираем анамнез. Некоторые говорят, что они были на море, хлебнули там воды, и у них вот возникают вот эти первые симптомы тошноты, рвоты, жидкий стул. Ну и мы не исключаем, конечно, ротавирусную инфекцию и погрешности в питании. Сухумская городская инфекционная больница рассчитана на 70 мест, из которых половина коек выделена на детское отделение. Сегодня оно переполнено. В сутки всего один педиатр ведет прием здесь и еще 2 врача-инфекциониста во взрослом отделении. В больнице острая нехватка специалистов. 3 врача и 12 медсестер – основной персонал больницы. Поэтому для работы с детьми в летний период вынуждены привлекать медиков из других медицинских учреждений. У нас бывают случаи, когда мы просим консультировать врачей детской поликлиники, хирургов, невропатолог. И должна сказать, они всегда приходят нам на помощь, консультируют, помогают. Но дежурство приходится взрослому врачу оставаться на дежурство и принимать как детских, так и взрослое население. Проблема также в медикаментном обеспечении. Вот хотелось бы вот на будущее, на 2017 год, при утверждении бюджета, то, что мы запланировали, чтобы нам не урезали. Потому что мы всегда учитываем вот кризисный, вот так летний период, зимой тоже гриппозное состояние. Если нам дадут то, что мы планируем, мы, конечно, будем справляться. Большая часть пациентов – приезжие. Процесс акклиматизации, ослабляющий организм, плюс различные инфекции, подхваченные в морской воде, становятся причиной серьезных заболеваний. Зачастую людям требуется немедленная госпитализация. Однако больница не в состоянии содержать всех в стационаре. Не хватает мест. А вот с медикаментами дела получше. Препараты для оказания первой помощи выдаются бесплатно. Первую помощь, конечно же, мы здесь оказываем всем больным. Это инфузионная терапия, делаем назначение, антибиотики. Если они у нас стационарные больные, то есть если остаются, то первые сутки, естественно, это все бесплатно. Все препараты, которые находятся, это все только стационарные лекарственные препараты. Но то, что есть, мы выдаем. Тех, которых нет, конечно же, мы уже говорим им, чтобы они покупали и приносили с собой. Помимо острой нехватки кадров, сама больница находится в удручающем состоянии. Здание нуждается в капитальном ремонте. Но врачи исправно выполняют свои обязанности. Заменяя друг друга, ведут круглосуточный прием. Все необходимые анализы проводятся на месте, кроме бак-посева. Его ежедневно отправляют в бак-лабораторию. В общем, несмотря на возросшую нагрузку в летний период, больница справляется с объемом работы. Сима Аргун, Саида Гухава, Абхазское телевидение.